Открыли новый дворец спорта, крупнейший в Ингушетии. В нем можно заниматься борьбой, боксом, акробатикой. Есть два больших зала, один из которых вмещает несколько тысяч человек. С ходом строительства комплекса в прошлом году знакомился глава государства. Тогда Владимир Путин поручил завершить работы до конца этого года. Результат увидел Муслим Басханов. Берд Евлоев, один из первых ингушских профессиональных борцов, прославился в начале 20 века. Поэтому споров, кому поставить памятник перед новым республиканским дворцом спорта, здесь даже не было. Он был и циркачом, он был, и борцом он был, классическим чемпионом мира и Европы. И еще он был борцом. До сих пор дети были вынуждены заниматься спортом в маленьких душных клубах или в школах. В новом же дворце есть сразу несколько просторных, снабженных всем необходимым залов для тренировок. Работают различные секции, от восточных единоборств до мини-футбола. Есть условия, есть раздевалка. У нас не было раздевалки нормальной. Но главное, что теперь юные атлеты смогут не просто заниматься любимым спортом в комфортных условиях, но и учиться у самых лучших и знаменитых. Например, свой мастер-класс проводит олимпийский чемпион Рио-де-Жанейро Хасан Халмурзаев. Я в их возрасте также там стремился или на кого-то смотрел и вот старался быть как-то похожим. И я поэтому вижу, желание есть, все есть. И с удовольствием стараюсь им показать. Конечно, кроме детских секций, здесь найдется место и для взрослых спортсменов. Более того, еще одна особенность главной спортивной арены республики – безбарьерная среда. Здесь созданы все условия для людей с ограниченными возможностями. Здесь, видите, рядом есть санузел специально для инвалидов, раздевалки для инвалидов. И здесь в этих тренажерах предусмотрен тоже комплекс для инвалидов. О том, что большая спортивная арена республики необходима, в Ингушетии начали говорить еще в начале 90-х, но приступить к строительству смогли лишь 4 года назад. Комплекс размером с футбольное поле и стоимостью в $1 миллиард возведен за счет средств федерального и местного бюджета. Бесспорно, этот дворец спорта будет украшением для Назарани, Насеркорта, для нашей республики. Хочется, чтобы в этом дворце спорта занимались спортом не только силовые виды, у нас там есть игровые залы, чтобы другие федерации развивались. Крупнейший в республике спорткомплекс способен вместить почти 5000 человек. Он предназначен не только для соревнований, но и для проведения массовых культурно-развлекательных мероприятий. Но открывают спорткомплекс, конечно, со спортивных состязаний. Дворец спорта принимает международный турнир по смешанным единоборствам «Битва нартов». Так в эпосе народов Кавказа называют богатырей. Эта атмосфера, которая здесь царит, это очень такая позитивная атмосфера. И, в общем, я пришел за хорошими эмоциями и поболеть за хорошие бои. Приятное удивление. Отличный зал. Мы были в шоке. Очень понравилось. Зал заполнен. Посмотреть на лучших представителей рукопашного боя приехали не только из всех районов республики, но и соседних регионов. Муслим Басханов, Ибрагим Амирханов, Милана Магомедова. Первый канал, Республика Ингушетия.